Я хочу в интернет. Смотрите, какая пурга, вообще ни с кем не видно. Ребята, вообще, это бомба. Не, серьезно, это в интернет выложено. Ребята, смотрите, не получилось, как в Питере. Блин. Давненько такого не видели в нашем Снимай, до городе. площади снимай. Вау. Вот А тут все равно ничего не видно. Как не видно? Все должно быть видно. Классно. Ничего классного, вообще ничего не видно. Таня, возьми левее, вот потому что видно было, что площадь вообще не видно. Не, ну площади-то не видно уже, понятно. Ребята, в 5 метрах от нас собор. Вы его не увидите. Эх. Мы его тоже не видели. Впрочем, как и вы. Комментируйте. Чем? Серега, потом озвучку сверху повесить. Хорошо. С гоблинским переводом. Внимание, посмотрите на арктический или какой там циклон. Клинический Главное, арктик. чтобы в бочину никто не заехал. Вот там. Что, жена не стоит? Там небо. Красный Нам не ставить, как Ага, по идее. Вот за этим могу пениться сейчас. Да видим, на самом деле. Мне надо так и суть. Все, выключается. Снимай эту пробку. Ай, упала. Бедный народ стоит. Так, офигенно, вообще ничего не видно. Таня, смотри. Я давно так не выглядела. Это просто стихия. Ой, как хорошо. Господи, а как мне-то с вами хорошо. Спасибо вам, люди добрые, что не бросили человека в беде. Сейчас площадь проедем. Поснимай на площади, что ты творишь. Если у меня выложу на форум раздел о погоде. А у вас в Обскове солнечно, да? Без осадков, да?